Я люблю стоять у моря на берегу. Я там часто стою, очень часто. Мне там нравится, люблю стоять на берегу. Так вот, я стояла на берегу у самого моря. У моря всегда прохладно, а за дюнами жарко. На берегу прохладно. Я люблю там стоять. На пляже много народа. Все ходят по пляжу. Мужчины. В основном мужчины ходят туда-сюда по пляжу. Я стала спускаться по дюнам к морю. Мой муж спал за дюнами. Когда я встала, он повернулся на другой бок. Веки опущены, плавки немного сползли, и виден пупок. Он дремал так сладко. Хочешь ребенка? Это я сказала. Детей хочешь иметь? Малыша, нашего малыша. Правда. Хорошо бы завести ребенка. Женщины, лежащие неподалеку, повернулись и посмотрели на меня. Хочешь ребенка? Хочешь? Женщины повернулись и уставились на меня. Я пошла, они все лежали и смотрели. Тогда я обернулась. Что это вы уставились? Я, конечно, так не сказала. Я просто смотрела на них. Стояла и смотрела. Я красивая. Я вернулась туда, где он лежал, на песке. Он перевернулся. Ступни в песке, голова на руках. Он почувствовал, что на него упала тень, и посмотрел на меня снизу. Руки у него были в песке. Я легла рядом с ним, не прикасаясь к нему. Разве эти женщины знают меня? Что-то я их не узнаю. Я их раньше никогда не видела. Я их не знаю совершенно точно. Почему они на меня смотрят? Во мне нет ничего особенного. Во мне что-нибудь не так? Я ничем не отличаюсь от других. Мужчины всегда вежливо предлагали мне руку. Когда я выходила из машины, или спускалась по лестнице, или проходила в дверь. Всегда. Если они дотрагивались до моей шеи или руки, они это делали очень деликатно. Все. Кроме одного. Я сейчас могла бы встать с кресла. Я такая же, как и раньше. Правда, я одеваюсь немного иначе, но я все еще красивая. Когда я поливала цветы, он стоял и наблюдал за мной. Он смотрел, как я ставлю цветы в вазу. Ему нравилось, что я занимаюсь этим так серьезно. Я делала это очень сосредоточенно. Я ему сказала, что поставлю срезанные цветы в вазу и полью цветы. И он ходил за мной по гостиной и смотрел,
как я это делаю. Я полила цветы и поставила в вазу и стояла, не двигаясь. Я слышала его шаги. Он до меня не дотронулся. Я прислушивалась. Я смотрела на белые и голубые цветы в вазе. Потом он до меня дотронулся. Он дотронулся до моей шеи. Легким движением пальцев и едва ощутимым движением пальцев он прикасался к моей шее. На мне был белый пляжный халат. А под халатом ничего. На пляже никого не было. Вдали на волнорезе одинокий мужчина. Он сидел на солнце, так далеко от меня, что казался не больше булавочной головки. Я его видела, когда стояла на дюнах, или когда спускалась с берега за дюны. Когда я ложилась, я его не видела, значит, и он не видел меня, когда я лежала. Возможно, на пляже вообще никого не было. Не могло показаться, что он там сидит. Может быть, пляж был совершенно пуст. Он не мог видеть моего мужа, потому что мой муж все время лежал. «Сладко ты дремлешь», — сказала я ему, — «но меня не проведешь». Я бесшумно легла рядом с ним. Мою кожу покалывало. Я уже искупалась. Но мне все еще казалось, что вода покалывает кожу. Я знала, что где-то поблизости есть отель, где мы могли бы выпить чаю. Возможно, бар отеля уже был открыт, и мы могли бы посидеть в баре. Он бы предложил мне выпить. Что бы я выпила? А он что? Что бы он захотел выпить? Он бы сделал заказ, и я бы услышала его голос. А потом он спросил бы меня, что я хочу выпить. И еще раз бы сделал заказ. И еще раз бы я услышала его голос. Потом я быстро спустилась, вошла в воду, и искупалась. Я не плавала. Я не умею плавать. Я качалась на волнах. Я лежала на воде. Волны были небольшие, я чувствовала их затылком. Потом я сняла купальник и надела пляжный халат. Под халатом на мне ничего не было. На пляже никого не было. Вдали на волнорезе пожилой мужчина. Я легла рядом с мужем и прошептала: «Хочешь ребенок? Хочешь? Хорошо бы завести ребенка». Ах, вот почему ты выбрал такое уединенное место.
Ты хотел, чтобы я могла спокойно рисовать. Я взяла альбом, вынула его, достала карандаш. Вообще-то там нечего было рисовать, только пляж да море. Я могла бы нарисовать его, но он не хотел, чтобы я его рисовала. Он засмеялся. Я тоже засмеялась. Я подождала, пока он кончит смеяться, и улыбнулась и отвернулась от него. Он дотронулся до моей спины и повернул меня к себе. Я сморщила нос и отвернулась. Мы оба засмеялись. Он смеялся надо мной, точно надо мной. Поэтому я не стала его рисовать. Вообще-то, мне совсем не хотелось выпивать.